Что бы ни случалось в этой жизни, я храню в душе любовь и свет. Знаешь, в детстве я упала с вишни. Папа мне купил велосипед. Я разбила в кровь свои колени. Мама подарила мне мольберт. Я упрямо рисовала тени, но упорно получался свет. А потом мне привезли котенка, черного для кончика хвоста. Вот же счастье было для ребенка посмотреть в наивные уста. Я росла, и кот мой рос со мною. И однажды в марте убежал. Нужно ли говорить, что той весною первый раз я обрела печаль? Но, мой друг, тебе какое дело? Где начало всех моих начал? Ты меня хотел увидеть белой, и души моей не замечал. А теперь, брезгливо отстранившись, смотришь, сколько шрамов у меня. Это в детстве я упала с вишни, а потом еще разок с коня, а потом... Но ты уже не слушал. Отпускаю. Так учила мать. Но прошу, не лезь в чужие души, если не готов их познавать.